Как говорится, если не знаешь, какой цвет фасада выбрать, выбирай красный. На этом объекте у нас идет монтаж польской фасадной клинкерной плитки классического красного цвета. Цвет идет без перелива. Если честно, мне он даже так без затирки очень сильно нравится, но здесь будет белая затирка под цвет белого фасадного декора. Кстати, тоже наш материал. Также здесь работает одна из наших бригад. Всю эту работу они сделали за 3 дня.